Покинул я родимое жилище. Голубчик, дедушка, я вновь тебе пишу. У вас под окнами теперь метели свищут, и в дымовой трубе протяжный вой и шум. Как будто 100 чертей залезло на чердак, а ты всю ночь не спишь и дрыгаешь ногою. И хочется тебе накинуть свой пиджак, пойти туда и сбить всех кочергою. Наивность милая нетронутой души. Недаром прадед за овса три меры тебя к дьячку водил в заброшенной глуши, учить достойно есть из очи символ веры. Хорошего коня пасут, отборный корм ему любви порука, и самого себя призвав на суд, тому же самому ты обучать стал внука. Но внук учебы этой не постиг, и горечи твоей ушел в страну чужую. По-твоему теперь бродягою брожу я, слагая в помыслах ненужный глупый стих. Ты говоришь, что у тебя украли, что я дурак, а город плут и мод. Но только дедушка едва ли так, едва ли. Плохую лошадь вор не уведет. Плохую лошадь со двора не сгонишь, но тот, кто хочет знать другую гладь, тот скажет, чтоб не сгнить в затоне, страну родную нужно покидать. Вот я и кинул. Я в стране далекой, весна. Здесь розы больше кулака, и я твоей судьбине одинокой привет их теплый шлю издалека. Теперь метель вовсю свистит в Рязани, а у тебя меня увидеть зуд. Но ты ведь знаешь, никакие сани тебя сюда ко мне не привезут. Я знаю, ты приехал к розам, к теплу. Да только вот беда, твое проклятье, силе паровоза тебя навек не сдвинет никуда. А если я помру, ты слышишь, дедушка? Помру я. Ты сядешь или нет в вагон, чтобы присутствовать на свадьбе похорон и спеть в последнюю печаль мне «Аллилуйя»? Тогда садись, старик, садись без слез, доверься ты стальной кобыле. Ах, что за лошадь, паровоз! Ее, наверное, в Германии купили. Чугунный рот ее привык к огню, а дым над ней, как грива, черен густ и четок. Такую б гриву нашему коню, то сколько б вышло разных швабр и щеток. Я знаю, время даже камень крошит, и ты, старик, когда-нибудь поймешь, что даже лучше, впрягая в сани лошадь, в далекий край лишь кости привезешь. Поймешь и то, что я ушел недаром, туда, где бег быстрее, чем полет, в стране, объятой вьюгой и пожаром, плохую лошадь вор не уведет.